Сегодня мы все чаще в магазинах, на рынках можем купить продукцию, которая производится за границей, а не производится в Украине. Потому что, к сожалению, у нас с каждым годом сокращается количество площадей, которые засеваются, количество садов, которые выращивают качественные овощи, качественные фрукты, сокращается количество поголовья крупного рогатого скота. Поэтому ситуация, которая наблюдается, это недопустимо. Наша задача – это вернуть потенциал аграрной страны, вернуть тот потенциал, который всегда был в нашей стране, те возможности. А для этого нам необходима поддержка сельхозпроизводителя. Я сегодня посетила прекраснейшее предприятие, которое является исключением из тех предприятий, которые работают в Украине, где производится высококачественная продукция, продукция, которая идет на экспорт, продукция, которая ценится во всей стране и используется всеми ведущими производителями. Дуже дуже дякую. Ну дайте я так, трошечки, да, вот, откусну. Да. Соли наши на добро, на счастье, на вдалую дорогу. А, -а, -а да, да, так, так хорошо испекли. Чтобы, да, чтобы все удалось. Вы очень свеженькие. Сегодня пекли после обеда. Специально для вас. Мы открыли сегодня наш партийный офис, общественную приемную. И надеемся, что диалог, что взаимодействие, доступность и открытость нашей политической силы поможет с теми проблемами, с теми вопросами, с той необходимой реакцией, которая будет здесь оперативная и будет постоянно наша политическая сила контролироваться и находиться здесь на месте. Сегодня цель моего визита в город Винница не первый раз. В первую очередь это презентовать наш народный список. Презентовать тех людей, которые сегодня набрались смелости, набрались силы, воли, духа, бросить вызов всем политикам прошлого. Спасибо, Наталья Королевская.